И снова всем здравствуйте! Очень довольно-таки сильно дизелит мотор. Стучит хорошо. Особенно салон это слышно. А, ё-моё, ключ там оставили. Ну, в общем, вы слышали. 212 тысяч пробег, автомат 1.6. Расход масла где-то на 10 тысяч 2 литра. Ну, то есть это не сильно, но самое большое это, конечно же, дизеление. Чаканье, бряканье. Поршня, перекладка, клиент поменял цепь, ничего не поменялось. Ну, понятно, вот такой звук цепь не издает никогда. У нее шелест, а не ритмичный стук. Ритмичный стук это поршень на перекладке идет. Поршень, там клапан может, стаканчик разбить, ну, то есть такие моменты, но не цепь. В общем-то, меньше слов, больше дела. Давайте будем разбирать, давайте будем дефектовать, что в каком состоянии у нас находится. Что нам надо менять, что нам не надо менять, что нам надо делать, что не надо делать. В общем, составлять полный список работ, запчастей, отправлять клиенту на согласование. Давайте будем приступать к разборке. Ребят, ну что, разбираем автомобиль. Сейчас, секунду. Навесное все поснимали. Ролик не шумит, ни один, ни второй. Ремень, судя по всему, менен. Трещины я на нем, еще раз посмотрим, не нашел. То есть он тоже, судя по всему, менен, помпа менена. Фишки, защелки вроде бы целые, вопросов к ним никаких нет. Резьбы везде целые, слава богу. А то обычно, когда меняют ГРМ, в данном случае мененный ГРМ, когда меняют ГРМ, где-то что-то срывает. Здесь, слава богу, все хорошо. Цепь, судя по всему, оригинал, натяжитель, ну, как новый, вышел практически. То есть, естественно, будем это дело все оставлять. По ГРМу вопросов нет никаких. Сейчас достанем клапан, сеточку посмотрим ВВТ. Мотор, в принципе, внутри чистый, довольно-таки приятный, опрятный. Сейчас убираем ГРМ, распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры, что у нас происходит там. Здесь стоит подогреватель, который, где он? Вон он. Да? К блоку приворачивается и греет низ поддона. Ну что, продолжаем разборку автомобиля, снимаем ГБЦ. ГБЦ, ребята, сняли. Вот он почему перестук для гамма моторов. Ну, такое не часто увидишь, но тут прямо задиры хорошие. Вот она, эта перекладка поршней. Юбки подзадраты. Где-то, скорее всего, не очень хорошего бензина. Машина хапанула, особенно вот 2 цилиндра. Видно, да, прекрасно. Каталик стоит под машиной, посмотрела на него камера, там с ним все хорошо. Замечаний к нему нет. Распредвалы маленько поцарапаны. Посередке постели в головке поцарапаны, но не сильно, то есть страшного ничего нет, там потери давления масла не будет. Поэтому что мы сейчас делаем? Достаем блок, разбираем на коленвал, смотрим на вкладыши, в каком они состоянии. Работаем дальше. Ребят, ну что, мотор мы полностью разобрали. В мойке маленького помыли. Здесь, конечно, был гриб, вон видно, да? Здесь в масле было все пропитано. Здесь не было масла. Грязь все убрали, чистили, в мойке помыли. Здесь как будто бы новое, а здесь нет, потому что здесь маслом это все дело промыло, замочило. Так, первый, второй, третий, четвертый. Вот они у нас два цилиндра, которые прямо сильно хорошо было слышно в салоне. Вот они, второй, третий. Где-то что-то, видать, плохого бензинчика хапанула машина. И с этой стороны та же самая история. Делаем фрезу. Почему? Потому что очень много раковин от антифриза. Я плоскость даже не смотрел, потому что, еще раз говорю, вот оно. Время терять не будем. Здесь все это дело отмыто. Коленвал, он в размере. Слава богу, вопросов, претензий нет. Но вкладыши под замену пойдут. Насос разберем. Но мне кажется, что с ним... Хотя посмотрим по вкладышам, непонятно, что там у нас. Разберем, глянем. Вот у нас третий. Аж на куска нету, видно, да? Фокусируйся, давай, родной. Куска нету. Вырывало. Говорится, с корнем. Так, дальше. Вот у нас вот так вот выглядит. Сейчас не будет фокусироваться вообще, ё-моё, беда. Вот так вот у нас выглядит поршня. Это у нас четвертый. Это у нас первый. Это у нас второй. Такая же история. Выдрато все с корнем. Ну, в общем, расхарим головку, посмотрим на нее, составим список работ, запчастей, отправим клиенту на согласование. Что делаем, что меняем. Мотор, в принципе, не сильно убит, слава богу, поэтому не сильно так затратно будет.
На этом пока все. Ребята, снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас Церата. Все готово. Свежий, красивый хон. Все везде отмыто, чистенько. И снаружи, и внутри. Все каналы масляные продули, промыли. Поршня автовывод. По поршням у нас 4 сотки зазор. По кольцам у нас оригинальные, естественно, Корея. По кольцам в замках будем проверять зазор. Нам интересует, чтобы был там 2 десятки. Если его там не будет, замки колес надо будет подтачивать. Колено промываем спиртовыми очистителями, промываем, продуваем, чтобы не было ни пыли, ни грязи. Особенно храповик, там очень много копится всего этого. Занимаемся подбором вкладышей. Как это делать, мы уже много раз показывали. Никакой пластилин мы не используем. Микрометр и нутромер. Микрометром шейки промеряем, выставляем нутромер, зажимаем вкладыши и уже начинаем подбирать 3,5 сотки корень. Ну и шатунные самые полные. Шатунные верим по диагонали, по вертикали и по диагонали в каждую сторону, чтобы шатун никуда не был вытянут. Это самое главное. Ну и в принципе все, что нам потребуется еще: задний коренной, 2 колечка, прокладка под маслоприемник. Полуподдон, поддон у нас отмытые лежат. В принципе все. Приступаем к сборке и показываем вам уже собранный готовый блок. Работаем. Ребят, ну что, блок у нас собран и готов к установке на автомобиль. По кольцам подравнивать ничего не пришлось. Зазоры тютелька в тютельку. По вкладышам тоже подобрано все замечательно. Вращается одной рукой. Чистый красивый хон. Чистое масло. Никакой грязи, пыли, царапин и так далее. Нету ничего. В общем-то, сейчас снимаем с гуся. Ставим пластину для автомата. Заглушки протягиваем. И монтируем все это дело на автомобиль. В общем, как-то так. Никаких нюансов не вылазит. Идет все по плану. Работаем. Блок мы установили на автомобиль. Первый, четвертый вывели вверх. Кондер уже поставили, бублик привернули, поверхности обезжирили, головочные отверстия под ГБЦ болты продуты, естественно, защитный кожух стоит. Здесь маленько продули, промыли от большой грязи, пыли. Все готово к приему ГБЦ. ГБЦ у нас полностью делалось, сальники заменились, все раковины убрались. 0,3 выпуск зазора, 0,2 впуск. Сама по себе ГБЦ ровная, поэтому фреза не потребовалась. Болты мобиловской смазкой промазываем, обезжириваем обычным растворителем все это дело. Сейчас слабые места, естественно, герметиком. Ставим ГБЦ, пока тянем головку, собираем правую сторону. Церата с FC мотором это позволяет сделать, места много, и вплоть до впускного коллектора все это дело соберется у нас. Приступаем к монтажу головки на автомобиль. Ребят, ну что, ГБЦ протянули, правую сторону, как я говорил, полностью мы собрали. Установили распредвалы, еще раз пробежались по клапанам, по зазорам, все в норме. Установили обратно комплект ГРМ, напоминаю, он был новый, сеточку ВВТ промыли. Все везде по меткам стоит. Сейчас собираем масляный насос, устанавливаем ее, устанавливаем клапанную крышку. И в принципе навесное не так уж и много, я думаю, меньше часа и машина будет у нас готова. Основное, конечно, мы собрали, это столб мотора, все метки, все это дело выставили. Осталось мелочи. В принципе все идет по плану, работаем и показываем вам уже запуск автомобиля. Ребята, ну что, мотор мы полностью собрали, все готово к первому запуску. Масло, антифриз залили. Так, изначально антифриз заливаем через верхний патрубок, потом как заливная горловина Церата опять с другой стороны. Это не очень удобно, но как и есть. Дроссель помыли. Так, воздушный или новый поставили, или новый ли он был, по-моему поставили новый. Или был ли он новый, не помню уже. Две подряд Церата было. Именно в этом кузове, поэтому я что-то уже подзабыл, какой здесь. В общем, дроссель мытый, воздушный, чистый стоит. По навесному здесь смененное было, все, вопросов нет никаких. Так, масло залили, антифриз старый убрали, из бачка новый залили больше уровня. В общем-то, обкатка 3000, не более 3000 оборотов. Далее через 200-500 километров заменить масло, масляный фильтр, потом раз в 7000 менять. Опять B5, 5.30, лето, нулевка, зима. Конечно, идеально масло менять перед зимой и после зимы. Ну, лично на своих автомобилях я так делаю. А там уже каждый по-своему решает, что и как машину обслуживать будет. 95-й бензин мы советуем. Не левые заправки, потому что детонация мотор может убить на раз, на два. В данном случае клиент сказал, та же самая история была. То есть ехали, все нормально, заправились на заправке. Вот именно после заправки вот этот брикоток начался. Ну, мотор поймал детонацию. И неважно, лето это или зима. Убить мотор можно в любое время года, как говорится. Поэтому заправляться надо на проверенных заправках. У нас многие там Лукойл и тому подобные есть вещи не оригинальные, а франшизные.
И бывает такое, что там за бензин льют непонятно. На таких заправках, конечно, я бы не стал заправляться, именно только на официальных. И то же самое касается Газпрома и тому подобные вещи. Ну что, ремонт у нас вышел, если не память не изменяет, там что-то в районе 130-140 тысяч, что-то такое под ключ за все работы, материалы и так далее. Точно я уже не помню, клиент, естественно, всю цену знает. Ну и, в принципе, все. Давайте будем пробовать первый запуск делать автомобиля. Так, ключ у нас где-то в машине должен быть. Так. Угу. Климат off. Давление есть, аккумулятор есть. С Богом. Так, давление пошло. Все хорошо. Машина работает ровно. Машина работает тихо. Сейчас будем греть до рабочей температуры. Включение и выключение вентиляторов ждать. Термостат. Здесь надо прокачивать. Ну, вообще полностью прокачать систему получится только на ходу, на месте. Это нереально сделать. Воздушные пузыри где-то остаются в системе. Именно, чтобы надо растрясти, это надо проехаться. Поэтому-то мы и заливаем в расширитель больше масла, говорю, антифриза, чем надо. Так, ну что. Всю информацию сказал. 212 тысяч пробега. 11 год. В общем-то, давайте послушаем снаружи, да закончим. Работает ровненько, работает тихо, это самое главное. На этом, я думаю, можно заканчивать серию. До новых встреч, до свидания. Обслуживайте свои автомобили вовремя, и все у вас будет нормально.